Сколько будет 90 процентов от 90? 100 процентов. Все правильно. Как посчитал? Вот так просто посчитал. А 7 8? 56. Молодец. Это правильно. Давай, слава Украине. Здравствуйте. Здравствуйте. Как у вас дела? У меня дел нету, я пенсионер. Ой, да ладно. Что там, о чем ты не разговариваешь? А может, я ты как матернулся, оно сразу телефон упало. Да нет, я даже не заматерился. Еще два раза матернется. Вы, наверное, хотели, чтобы я заматерился, но не получилось. Ну, хорошо. что Это просто чисто физическое. А, физическое, да, ну ладно. Хотел вас спрашивать: вот, что думает русский о войне между Украиной и Россией? Россиянин, даже не русский. Да. Ну, наверное, то же самое, что украинцы, да? То же самое, наверное. А что русские думают? Ну вот скажи. Ну, я не знаю. А как хорошо, давай иначе возьму. Как ты думаешь, что думал немец? В 1941 году. И что думал гражданин Советского Союза? Как они думали? Одинаково? Ну, возможно, а может быть и нет. Я же не могу... Не, ну я же понимаю, что ты не можешь перенестись. Я... Нет, я за чужую жопу не отвечаю, да? За свою отвечаю, да. Да. А что ты этого слова Нет, ну я скажу, да, ты, знаешь, подожди, подожди, Фило, я Фило, знаю, помнишь, Подожди, подожди. Смотри, да? смотри. Спили. Да подожди. Как подожди, я могу отвечать за то, что я не знаю, ну, да? По, ну подожди. Ну я же понимаю, что ты не знаешь. А зачем ты про жопу вспоминаешь? Слушай, а ты знаешь, о чем тут думать моя цель? Нет, слушай. Я вас, вот, ты я... не знаешь, а ты хочешь узнать, что я, русский, думаю об этом? Да, слушай, вот я уже не в том, что ты думаешь и не думаешь. Я, почему все вы, россияне, чуть-чуть начинаете про жопу слушать? Слушай, ты давно украинцем стал, О, О, давно иностранцем стал. Да я и родился в украинцем. И мои батьки, и деды, и прадеды были украинцами. Слушай, и, ты пизды, и... Да не матюкайся и шаг ты полный. Ой, Господи. Ти ж да, видиш, да, да. ти тільки що за контрабану в українській моду. Ти був комсомольцем, був комсомольцем, був піонером. Навіть був я комсоргом групи і на роботі, розумієш? але мій тато, що я був комсомольцем, він мене не Да ладно, Да значит. вот а я бы, не не был. Ты же, блин, кричал, да вот, товарищ, товарищ Линни, я, да. Кричал, я даже спевал такую песню. Я другой такой страны не знаю, где так больно дышит человек. Ну, а, чё, а, а ты тебе застал так перекраситься? Ну, а? ну давай, я ж тебе, я ж тебе говорю. А мій тато в той час мене ненавидів, коли я співав, я другої такої сторони, не, не знаю, де так вольно дишу чоловік. А чому бо татує? Бо тато він сидів 8 років, бо десь бандерівцем їсти підвозив. І я ж, наприклад, не знав, не знав, що, наприклад, з 39 по 41 рік на знахідні України біля 120 тисяч Сталін виселив в Сибір і розстріляв. Да ладно. Я даже не знал, к чему. Вот давай чисто рано. Вот скажи, вот скажи мне. Вот есть Степан Бандер, да? Ну. Вот про что Степан Бандера? Бу, не е, а бу. Бу, да. Про что Степан Бандера боролся? Скажи. Ну, слушай, ну, я тебе честно скажу, да? Ну, судя по тому, что я знаю, да? Ну. Он за национальную независимость боролся. Так, добрый. За, Укра... за Вильню Украину. Добрый. Теперь, чему он боролся? Но, ну, обожди, обожди. А дальше, да? А, а где он родился, скажи мне. ивано Франкиский область. Вот, правда. А, а это что это было в то время, когда он родился? Ну, было под Польше, ну. Но... Нет, Австро-Венгрия, не надо. Австро-Вентрии, да. Нет, он родился в Австро-Венгрии, но громадянин в Польше. Mm -hmm. а Какое его дело да, до Росії, да? Причем Бури Москали, геть москали, геть. Ну да, дай ну, я дай, дай, продовжу. А коли Росії э, РПС напала перший раз на Україну? Никогда? Никогда? Ану на, на боре 1918 рік би під Крутами. Ну і що там? Я ж Тебе запускаю. Да, за... студентов хрена хреново уст. А, да ж видишь, ти вже знаєш про студентів? Я да, слушаю, говорю, ваш блогеров по насмотр, если ну, так. Нет, нет, знаешь, Добре, а тепер я тебе запитаю, если ты це питання не піднімає. Знав чи ти про Кримську Народну Республіку? Ну, Кримську Народну Республіку я не знаю, да? А чому вообще-то про Кримську Народну Республіку, чи не? Никак даже не слышу такое понятие, даже близко. Ну, тебе другого телефона нема, а ты же нема что подивиться. Е. Забывай, Крымская народная республика. <гум> вот смотри. Я заспитаю. Сейчас, Зараз, Сейчас підключиться. Сейчас, секундочку, секундочку. О! Кримська Народна Республіка. Тема. Вот что нашлось в поиске Яндекса. Христов.ру. Крымская народная республика. Государственное образование, которое задумывалось как государство крымских татар. В марте 1918 года в Севастополе состоялся первый учредительный съезд Советов. Была провозглашена Советская Социалистическая Республика Тавриды n.wikipedia.org Крымская Народная Республика – самопровозглашенное государство, существовавшее с декабря 1917 по январь 1918 года на Крымском полуострове. Республика была одним из многих недолговечных государств, провозгласивших независимость после Русской революции 1917 года, вызвавший распад Российской Республики. В 1917 году, после Октябрьской революции, возникло самопровозглашенное государство Крымская Народная Республика. Однако просуществовала она недолго, до января 1918-го, когда на полуострове установилась власть большевиков. Цен.ру. В 1917 году Урултай провозгласил себя высшей властью на полуострове. Было образовано... Да при... она повторяет все время одно и то же самое. Нет, она разное источники просто перечисляет. А дай я ее спрошу. Да я ее спрошу. Сейчас, секундочку. Давай, спрашивай. Нападала ли Красная Армия во главе с Лениным на Крымскую Народную Республику? В интернете есть много сайтов с информацией на эту тему. Вот что нашлось в поиске Яндекса. Историк.рф. В ноябре 1920 года. Красная армия заняла Крым. Белые окончательно проиграли. Таков был так значит... Нет, да еще раз. Она ж, опять же врет. Ну... В 18 году Красная Армия напала на Крым, уничтожила руководителей Крым, э, крымчан, э, президентом, который выбрался, 37 лет мужиков, который выбрал народ, и Красная Армия во главе с Лениным, и ее Убило все руководство. Почему она не рассказывает тебе? Яндекс не рассказывает. Как мы до конца не дослушали. Не, до конца дослушал. Ну что же вы это самое а ну такое? А ну сейчас спросим. Алиса! Алиса! Yes. Алиса! Алиса! Спой гимн Украины! альбом. Спой гимн Украины. Подождите. Да видишь? А, а вот, вы, кстати, вот интересно есть, да, а вот вы можете у своем, у своем гаджете, да? А мне а. нету, у меня нету гаджета. Да, обманывать, у вас там все есть, да? Ну, есть, да? Алиса, не выключай гимн Украины. Давай, гимн Украины. Выключись. А... Алиса, гимн Украины. Выключись. Уключись. О, выключись. Уключись. Єбали, нахуй, Та не мать, не Слушай, Ну, а на Слушай, вот взрослый человек, да? Вот смотри, говорю, я вот смог тебе України включить, так? Ти а Ти, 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 ти змушене будеш включати гімн України, ти будеш вивчати його. Ти будеш коли зробити, будемо робити денацифікацію, ми зробимо денацифікацію, да? і ти слухай. згідно денацифікації будеш вчити історію. Слухай, і ми тобі, ти віриш, Що? Ти правда, в це віриш Сто процентів. Ой, слухай. Да? Добре, давайте мені, мені порушу. Да, по да, так, так, давай так, я твій одне Слухай, давай питання одне задам. Задавай. Ну, ти, я, десь, ти, може, ти зобразить, чекай хвилиночку. Шановні жителі Тікток і Ютуба, будь ласка, підпишіться на, е, на українського блогера Не по барабану. У мене дуже велика така просьба. Будь ласка, підпишіться. А тепер я тебе питання запитаю. Чому Сполучені Штати Америки допомагали СССР, но не німцям? І от не враження розписувати прошу. Сполучені Штати Америки, антигідьевская коаліція, помагали СССР, но не німцям. Я тебе скажу, потому що вони увидели в этом вигоду матеріальну. Добре, Ти сказав, что вигоду матеріальну, матеріальную, правильно? Да. Добре. Яку сумму? Що таке лендліз? Ну, это поставки вооружения, да. І матеріальне обеспечення з пакерів виплатою. Добре, давай візьмемо так. Наприклад, відправляють два танки. Два танки. З них один, кожний танк коштує по 100 доларів. Ну і що? Наприклад, з одного танка розбивають. Скільки ти повинен заплатити? За танки, которые ты получил. Слушай, ну вот да, насколько я помню, за, за ту технику, которая э, потерялась, по-русски говоря, да, да? А? не нужно было платить, да. Сто процентов, сто процентов. Ну почему не нужно было платить? Потому что эта техника была застрахована. Чекай, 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 чекай. Мы не говорим, что это. Посмотри. А что так чекай, чекай, да сразу, да? Техника была застрахована, производители ее, да, свою прибыль все равно получают от государства. Слушай, а другая техника, которая лишилась после бо боя, если ты отдаешь Соединенным штатом Америки... Ну, ты знаешь, я радянскую мову, радянскую мову, трошки э, разумею, да? Но наверное, все объявили, что это, я ее э, разумею, да? Поэтому, вот, если есть возможность, говори, вот, задавай вопрос на русском языке. Хорошо, там, смотри, значит, получается, Получается. Так техника, которая уничтожена, ты за нее деньги не платишь. Ну почему не платишь? Ну ты сказал не платишь, потому что она застрахована. Конечно. Ну уж я как бы соглашаюсь. Теперь смотри Но. дальше. А техника, которая осталась после войны, а ты отдаешь Соединенным Штатам. Ты за нее Конечно. платишь? Конечно. Либо платишь стоимость ее. Это когда ты платишь стоимость? Если ты оставляешь в Советском Союзе? Да. А если я даю Соединенным Штатам? То, за Тоже не должен платить Значит, а, а теперь... я, тебе... Я, тебе говорю, я не историк, не. Я гранит. не надо я историка. Не... Что? Не надо историк. Значит, ты мне объясни, где заработок? Смотри, ты дал мне два танка. Тебе... Заработок в том, что государство, государство Америка, да, вот взяла. Вот поставила технику, да? Но... Ну, она профинансировала как государство, да? Своей, своему производителю. Ну, подожди. Опять же. Ну, смотри. Она вот, ну, не имеет Куда значения. Ты она она вернула все деньги своему производителю, да? И еще на ну, этом подожди, заработала. Ну, ну, подожди. при чем здесь? Вот смотри. У тебя есть в казне 200 долларов. В казне 200 долларов. Ну... Но... И как бы эти 200 долларов должен купить танк, два танка, да? Но. Каждый танок по 100 долларов. Понял? Ну, да, Теперь что? ты вот эти танки передаешь Советскому Союзу, правильно? Ну. Один танок уничтожает, 100 долларов пропал. Ты что заплатил Но, за танк? Так, чтобы провести танк, нужно деньги в него вложить, же, правильно или нет? Ну давай, ты для выпуска вложил по 100 долларов в танки. Еще раз говорю, государство, банки, вложили деньги, да, предприятия. Да какая, раз... Раз... какая разница, что ты вложил. Как тан... Какая разница? Хорошо, производство ты вложил в изготовление танков по 100 долларов. Итог, итог после, после этого, 100 долларов, да, государство вложило, да. Ловишь техника бесплатно. Кто тебе должен вот этих 100 долларов вернуть? Да никто. Так где деньги, где прибыль? Как где прибыль, да? Государство тебе прибыль дало. Ну, государство, кто печатает деньги? Вот в Америке государство печатало дело. Когда дело как это называется, федеральный резервный банк. О, Боже мой, какой дебил. Что такое? Они Привыкли просто Хорошо, давай иначе. На какую ты сумму? На, руку, давай, что, на, ты на, вот давай, давай иначе, я тебя спрошу. Ты, наверное, это. на какую сумму, Давай на какую сумму Советский Союз получил Лен Клиза? На какую сумму? Слушай, ну я не скажу тебе, на какую сумму получил, да. <с я знаю то, что в 2000-х годах Советский Союз Совет... рассчитался. Хорошо. хорошо, Советский Союз и Российская Федерация рассчитались с ленд -Лид. Да. Какую сумму выплатил Советский Союз и, в частности, Российская Федерация? На какую сумму? Ну, вот я... Не, не на ту сумму, которую они требовали. Раза на 5. Хорошо, меньше. давай спроси Алиса. Алиса, включись. Я выключил. Ну, ключи, включи, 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 а включи, ты свою, свою Алису спроси. У тебя есть там ну, Нету Алисы у меня. Ну, я объясняю, у нас запрещена Алиса. Ну, ты, ты ну, сам другую хренатень свою там. Ну, нет уже спроси. у нас, Алисы. Тебе же объясняю. Слушай, ну, у тебя есть вот... Ну, нет, давай мы себе, там, твою ключ. А у меня просто уже телефон все уже. А, у понял. Значит, смотри, выплатили, если я не ошибаюсь, 700 миллионов. Возможно. Я не буду А теперь слушай, это. Слушай, слушай внимательно. Как ты считаешь, как ты считаешь, вот когда Советский Союз выиграл, выиграл войну ну. над Германией, Германия платила репарации Советскому Союзу или нет? Ну, да, конечно. Как ты думаешь, вот этих 700 миллионов, которые выплатил СССР э, по Ленглизу, Включена ли сумма, что Германия должна вернуть? Да нет. Давай еще раз. Давай еще раз Смотри. Ты на меня напал, разбил мне машину. Ну дальше продолжай машину. Машину ты должен возместить или нет? Стоимость машины. Если я виновен, то должен. Германия виновна о, о, о нападении и разрушении наших городов и домов. Конечно. Как ты думаешь, Советский Союз платил для того, чтобы охранять свою территорию, дом охранять? Заплатил 700 миллионов. Житель Германии должен мне вернуть или нет? И вот еще раз, да? что-то Такую вот замутил тему, Объясняю, да? Объясняю. Но долг к Советскому Союзу перед ленглизмом был? Был. Никто не отрицал. Германия должна? А почему возместить... есть, да? Который американцам в предоставляют, да? Я спрашиваю: да? Германия должна возместить вот этот долг или нет? Нет. Ну смотри, нет. Смотри. А мне сужа, а с каким богом э, Германия на получается? Э, смотри, смотри. Германия нападает на Советский Союз. Но? Ну? Советский Союз говорит, ничего Берет не... Говорю, деньги у этого самого, чтобы победить Германию, <сpar> да? Слушай, слушай, смотри. К примеру... Да у... ну, подожди, вот, да? Ну, Германия, да? ты, ну, ну, ты, Германия, ну, да? Ну, ну, до конца, потом будет. Смотри, Германия... вернее, Советский Союз просит американцев, дайте нам 700 миллионов. Ну? Американцы... Подав... У американцев просим. Ну, я ж тебе только шел. В Англии 700 миллионов. Я ж не говорю, да, на 100 мы миллионов. Да, ну, миллион у них, да? Да. Ну, и Советский Союз на 700 миллионов покупает оружие. Ну? Оружием берет. Нет, деньгами да. оружие. Да, Побеждает да. Германию. Ну? Германия должна выплатить 700 миллионов Советскому Союзу, или нет? Ну, те, которые в Америке заняли, нет, конечно. А Америка, а Советский Союз не будет ставить в счет, нет? Нет. Так значит, Советский Союз... Да, лицо? Ты а, мне, а где слушай, где слушай, лицо? Где, да? слушай, слушай, слушай. А вот значит, Германия никакой компенсации не, не берет, репарации не платит. Репарация – это одна тема, ленд-лиз другая тема. Но я спрашиваю, включены ли в репарации стоимость ленд -лиза? Нет. Почему Нет. Ну а где такой сказал, что они должны быть? Ну давай еще раз, Но ты же понимаешь, что ты должен, из-за кого? Из-за чего СССР брал деньги? Из-за чего брал Лейнгрид? Ну и что? Ну он же брал, не у Германии. Да какая разница, ну вот он же из-за Германии должен был одолжить. Слушай, ну говорю, он как-то... Вот тупой, вот тупой. Ой, я уже не знаю, нет, а? ну, слушай, говорю, я беру у тебя деньги, да? Ну, я деньги. взял. Я взял деньги, да? Да. А у меня есть сосед Васька, ну, просто так, ну, я грубо говорю, сосед Васька, да? Ну. Который себя плохо вел, да? Но. Я пошел там, по морде ему настучал, должен ли Васька тебе деньги отдать? Ну, Васька кому настучал, тебе или ему? Я Ваське настучал по Значит, морге. я тебя буду требовать? Ты можешь требовать то, что с кем-то договор Я да? у тебя требовать буду. Ты можешь требовать у меня, но не у Васки. Потому что ты меня долбил, а ты требуешь у Васки. Нет, Васка здесь вообще не приняла! Хорошо. На каких основаниях Германия выплачивала репарации Советскому Союзу? Ну, наверное, я не историк, не политолог. Ну, как ты думаешь? Ну на основании того, того, что побежденная страна, побежденная страна, да, виновная была в, в, в войне. Возвращены, включены, например, в репарации, ну, в репарации включены ли расходы и разрушенные дома, техника, все прочее, расходы, которые понесла Советский Союз. Ну естественно. Как ты думаешь, когда получал от, от Америки э, де, э, ну, опять стоп? При... стоп. Расходов, Пуличка, а а почему меня как, да? как, как ты считаешь, вот этих 750 миллион, э, миллионов, которые Советский Союз, это расходы Советского Союза или нет? Или прибыль? О, да, расходы, но, но они это долг Это с... расходы вот эти... и прибыль. Это расходы, да? Расходы, Строитель союда? строительство дома электростанции – это расходы или прибыль? Это расходы, естественно. Включается ли этих 700 миллионов по нгоюندскую? Это не расходы или прибыль? Это не расходы. Но это, Советский это расходы, Союз, когда отдавал 700 миллионов… Еще раз говорю, Германия Союз... – двиняя сторона. Советский да? Союз, когда отдавал 700 миллионов – это расходы или прибыль? Это расходы были. Должны, вернее, не Америка, Германия возместить эти расходы или нет? Нет, не должна. Все, тупизна. Сколько будет 90% от 90? 100% значит. Все правильно. Как посчитал? Ну, вот так просто посчитал. А 7 8? 56. Молодец, это правильно. Давай, слава Украине.